Смотрите, какое красивое белое дерево. Сейчас на Кипре сезон цветения миндального дерева. Смотрите, какое оно красивое. Все цветет в белых цветочках. Смотрите, ребята, какое интересное дерево. Такое худенькое. И еще у нее такие эти веточки, как будто это прическа. Ребята, смотрите, какие красивые скалы. Помните такой домик? Вот он. Это тот, про который я вам рассказывала. И вот еще такой желтый цветочек, про котором я вам рассказывала в первой части. О, смотри, колючки. А здесь дерево только начинает цвести. Ну вот, мы почти уже поднялись наверх. Давайте посмотрим, что нас ждет впереди.